Влад, что ты скажешь, вот если семерку разогнать 4.4 по трассе до 200? Ну, Я скажу так, на 200 можно одной рукой так пальчиком управлять. да? Что, реально? Конечно. За счет полного привода она такая устойчивая на дороге, просто пипец. Не, ну это крутая, вот реально. Влад, как ты думаешь, она зайдет на площадку? О, мне очень хотелось бы этого. Ну, посмотрим, сейчас клиент катается на нашей машине, будем договариваться. А что, типа у тебя есть, можно пригнать свою, оставить, забрать Ну да, свою? как трейд-ин работает без проблем. И гарантию даешь? Конечно. Вообще красавчик. Ребята, Дрезден на уверенном. Только такие варианты.